Всем привет, ребята! И сегодня я буду показывать, как сделать авокадика антистресс. Вы должны нарисовать вот такой квадратик с косточкой, глазками и ротиком. И кружочек косточку обязательно сделайте. Потом разрисуйте косточку. Только после того, как вы, как вы ее разрисовали, сделайте ротик в, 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 обвести вам нужно ротик. И можете сделать что сначала вы сделаете э, глаз, глазки, а потом ротик, или наоборот, ротик, а потом глазки. Я просто сначала сделала глазки, а потом ротик. Я уже это все разрисовала за кадром, чтобы не занимать Ваше время сейчас я дорисую уже сзади. И, кстати, я буду делать таких побольше антистрессов и смотрите, чтобы вот таких вот всяких, что я уже сделала, а вы будете писать, то, пожалуйста, не пишите, просто я снимала первое видео и перед и оно у меня не вышло, потому что оно закончилось слишком рано и из-за этого я теперь э, вам снимаю уже немножечко сделанным но за это все время вы нарисуйте пожалуйста квадратик его обвести нужно линиями э, линиями линией э, снаружи и э, потом разрисовываем я взяла кстати вот такие вот цвета у меня вот такая вот стирачка и точилочка вот и я в следующем видео буду делать вот такой антистресс. Ну а за это время я уже сделала у нас заднюю часть. И чтобы вы не думали, что это за антистресс, сейчас я быстренько за кадром э, уже дорисую и вырежу, а потом вам уже покажу. Ребят, я дорисовала. Вот, смотрите, как я разрисовала. Это будет у нас между вот этими вот. И можете даже сделать его подлиннее. Квадратики можете делать больше, как вы хотите. Так, сейчас я немножечко дорисую еще эту линию, потому что я думаю, что мне не хватит. И буду уже вырезать. Но вырежу я это все за кадром, и чтобы видео было коротким, но не длинным. Кстати, ребята, если вы хотите больше всяких видео, где я буду делать самодельные антистрессы, наклейки и рунтуры всякие, и рунтур по дому, то, пожалуйста, напишите в комментарии. Я посмотрю, если больше напишут за рунтур по дому, тогда я сделаю вам рунтур по дому. А если многие напишут в комментариях э, самодельные антистрессы, то я сделаю самодельный, и то я сдел... буду снимать, стараться побольше э, антистрессов. И я уже вырезаю квадратик, и я думаю, мне не хватит, так что я... Э, Наверное, сделаю две таких полосочки, но вы смотрите, чтобы вам хватило. Потому что лучше длиннее, чем э, не такое длинное, чем нужно. Так, сейчас вот смотрите, я уже вырезала такие вот квадратики. У нас должно получиться вот так. И вот сзади будет закрыто. И вот такую вот линию вот, ребят, простите, там просто моя сестра проходила. Я не знаю, или она зайдет, просто она не в курсе моего нового видео. Вот такие вот детали нам нужно вырезать. Когда вы уже их вырезали, бумажечку можете отложить. И для начала примерите. или, если вам хватит на этого авокадика вот так вот сделать, вот так, чтобы у него здесь было, то, пожалуйста, тогда можете уже приклеивать. А если вас не хватает, то сделайте, пожалуйста, еще одну полосочку. Наши детальки я немножечко забрала. Я нарисовала еще одну такую линию. Сейчас быстренько разрисую. Все, ребят, я зарисовала вот она, где деревная вышла, я просто спешу очень сильно, потому что я боюсь, что у меня видео опять же будет э, очень сильно коротким, и вы будет не столько длиться, сколько нужно. Ну, так-то у меня все прекрасно пока что. Я уже сделала полосочку. Кстати, простите, что так долго не выходили видео. Все, простите. Я просто у себя дома снимаю. Я никакой студии нету. простите у меня <связывается> телевизор просто включенный. Если вам, вот эти вот руки мешают, то я могу выключить. Сейчас. Я включила, короче, бультики. Ну, как бультики? Это какой-то сериал. Я просто сегодня у себя дома. Мама с папой ушли просто для работы. Так. Короче, сейчас я буду уже приклеивать. Вот, кстати, какие я клею взяла. И смотрите, как вам мой вот такой вот новый пенал для школы. Еще у меня есть сумочка, а рюкзак мама мне новый не купляла.

Стоп-топ, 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 стоп, стоп-топ, стоп,